Эти, кто смотрит, кто слушает, всем привет. Надеюсь, у вас всех хорошо, все хорошо. И хотела сегодня рассказать такую новость. У нас сегодня воскресенье, и мы в дороге, мы едем в гости к нашей м девушке, тоже она из Черновцов. Мы приехали сюда вместе, и вот мы иногда навещаем друг друга. Один раз, два раза в год, не больше, потому что она, ну, далековато живет от нас. Хотя по американским меркам это недалеко. 36 майлов к ней это километров 50, наверное. Может чуть-чуть больше. Ну вот мы собрались. Что-то выходные делать нечего, податься некуда. И мы решили отправиться в гости. Мы только выехали, у нас еще впереди дорога. Потом покажу вам, хайвей, по которому мы будем ехать, это скоростная такая трасса, платная. Там есть такие толы, турникеты. Время от времени нужно проплачивать дорогу. Сейчас у нас сколько? Полтора доллара. И о новости, которую я хотела вам сообщить, что наконец-то через три недели после того, как я сдала документы, я выбрала membership в YMCA. Это такой центр, куда можно ходить и с детками, и без деток. Мы стали его членом, может быть, даже не членом, а многочленом, потому что я выбрала family membership для всей семьи. И я подавала документы три недели назад. Почему я так долго ждала? Потому что, так как мы малоимущие, они должны были проверить, правильные ли наши налоги, или они не поддельные, потому что здесь никто, конечно, не хочет платить ни, ничего ни за кого. И вот right, они, right. они проверили наши налоги, что они действительно как бы правильные, легальные. И membership они нам дали с 80% right, скидка. Right. Это если мы должны были платить за family member в год right. около 1000 долларов, то нам получилось 200 долларов в год. Конечно. К такому, к такому случаю я даже не была готова к таким, даже приблизительно. Я думала, ну окей, дадут там 400-300, они дали 80%. Это классно, за 200 долларов ходить всей семье. Хочешь, ходишь в бассейн, там два бассейна. Хочешь, ходишь на тренажеры, которые там ходить. Хочешь на тренажеры, которые тренируют твои мышцы рук, ног, живота. Ну, короче, все, что там, все, что может быть сейчас в этих наших современных условиях. Единственное, что <laughs>, мало времени для этого всего. Ну, может быть, попробуем когда-то выкраивать. Может, на выходные, может, так в процессе работы. Я же стараюсь в процессе работы выкроить два часа на английский. Может, в другие дни придется выкраивать и туда времечко, какой-то часик, может быть, полтора. Но, конечно, я этому рада, потому что раньше я этого не знала. И никогда бы не узнала, если бы не моя подружка Шерон, которая помогла мне этого добиться. Она говорит, что, в общем, Америка очень лояльная к малоимущим людям. Да, если малоимущие люди знают, куда нужно обратиться, что нужно сказать. А если малоимущие люди не знают, вот такие, как мы, вновь прибывшие, не умеющие разговаривать по-человечески, вот она пошла со мной и все мне это помогла сделать. И я ей, конечно, очень благодарна за это, и вся моя семья, что мы сможем э, ходить, проводить время, может быть, поднимать чуть-чуть свое здоровье, как все нормальные люди. Вот это моя такая хорошая новость. Окей, продолжим дальше на хайвее. Э, ехать нам еще долго. Вот какие мы решили еще наши Ксюшки повезти в гостинцы. Девочка, она наша ну, тоже как дочка. Чуть-чуть старше она, конечно, нашей дочки, но она, как бы сказать, она одна, живет одна. И сейчас ждет э, документ, который она подала на воссоединение семьи своими родителями. Ну, и потому хочется ее чем-то побаловать. Мы решили ей купить вот такие две красивые грозди винограда. Две штучки. И вот такие... Вчера мы были в Костко в оптовом магазине, и мы купили вот такие пироженки разных-разных вот таких эм, видов. Тут их 60-50 штук. Сейчас мы полакомимся с ней вместе с чаечком. Ну, чем же будем заниматься? Вот что-то интересное попробуем. С виноградиком запустим потом на десерт после чая. Потому что хочется как-то ее чуть-чуть раз, раз я знаю развлечь. Потому что, ну, скучно, конечно, ездить одна. Хотя она работает, она хорошо разговаривает по-английски. В, в этом ее конек. Вот перед нами турникеты. Турникетов здесь 9. Одни берут наличными, другие есть такие специальные изи песы. Где ты проезжаешь? Если ты имеешь изи пес, ты проезжаешь, не оплачивая, а потом к тебе приходит счет или она все снимается автоматически там с карточки в банке вот здесь работают тети и дяди берут денежку дают сдачу доллар пятьдесят Thank you. Ну no, все, заканчиваю свой репортаж. Всем большое спасибо, кто смотрит, кто слушает. Кому нравятся мои видео, ставим лайки. Подписываемся на канал. Будет еще очень много интересного про нас и про Америку. Бай-бай.